Данная тумба изготавливалась специально для биокамина, который работает от дистиллированной воды и электричества. Здесь у нас газ-лифт, чтобы у нас был доступ к данному камину. Фасад МДФ эмаль глянец с интегрированной ручкой. Здесь у нас ящики полного движения, ящики Блюм. Обратите внимание, как качественно работает фурнитура. Столешница изготовлена из МДФ в эмали, так же как и боковины. И плюс еще стекло, которое выкрашено в цвет корпуса и фасада по НСС. Изготовили мы в компании Легрон. Данный верхний шкафчик изготовлен из Elvic Lux глянец. Фурнитура здесь также Блюм. Работает все от тепла, от нажатия. Данный стеллаж имеет подсветку. Здесь у нас фрезерованные профиля черного цвета. Сам стеллаж выполнен из двустороннего пластика Феникс. Он матовый, нанотехнологичный.